Ты купил не те спички. Чё? Спички, которые ты купил, не подойдут. Красный фосфор находится в черкашах, а не в спичечных головках. Купи упаковку на 200 спичечных коробков. Черкашей будет больше, понимаешь? Да, а на твоих черкаш один. И не покупай все в одном месте. Покупай раздельно. Разные составные в разных магазинах. Привлечешь меньше внимания. Ну? Догоняешь, о чем речь?